всегда вспомним воссоединение Крыма с Россией. На дело правый народ тогда сомкнулся. И этот день запомнится таким: домой израненным, но выжившим вернулся могучий дух, непокоренный Крым. Событие вселенского масштаба. Мы с гордостью об этом говорим. Перед нами выступает известный автор, исполнитель русских гусельных сказок и песен Владимир Борисов. Попросим. Да-да, вот учитесь. Эти звончатые крыловидные гусли звучат сказочно, завораживающе, волшебно. Дети, тише, сидим тихо, не слушаем. Здравия вам, люди добрые, детишки и родители. Нас здесь поскорее. Рад вас видеть всех, всех здесь. И хочу вам рассказать о своем радио, которое я сделал специально для вас. Называется оно «Гамаю» – сказочное радио для детей и их родителей. Оно вещает на сайте ra.ga.rf русскими буквами. Сказки, былины и светлые добрые песни. Вот такие, как сейчас вы услышите. Этот инструмент называется гусли. Это очень старый инструмент. У многих народов Земли есть похожие инструменты. Они называются по-разному. В Прибалтике – коклы или кантели. А есть даже название сибирское особенное гусли. Но все они очень похожи на этот инструмент. На гусли в древности играли баяны и волхвы. Они рассказывали сказки, былины, рассказывали всю правду людям. А гусельки помогали им в этом. Родом живи,
счастье уж поняли, а кто с мори стал, то бедой ведом. Боль моя ушла, ветры вольные подхватили вдруг, да смели кругом всю печаль. Мою о земле родной, что живет в плену много долгих лет, терпеливо ждет этот наш рассвет, ждет, когда проснемся мы с тобой, чтобы жить. Родом живи, ради Айда, ой да, сны про любовь. Айда,
силу, женскую силу. Ай да, ой да, в ночь на Купалу. Ай да, ой да, сны про любовь. Ай да, ой да, сны на Купалу. Ай да, ой да, сны про любовь. Вырастет там. Ваших дедушек и бабушек детей. Да!
спою вместе для них песню. Припев этой песни простой. Запоминайте слова. Росы без глаз, каплями на траву, верую в вас, тем и живу. Запомнили? Да. Попробуем. Росы без глаз, каплями на траву, тем и живу. Молодцы! А теперь громче. Росы из глаз, на траву, верую в вас, тем и живу. Сколько я бродил и стоптал дорог не перечесть, но из них одна над один порог тропочка есть. Зазвени струна, снова соберусь в дальний путь. Только жди меня, и к тебе вернусь я когда-нибудь. Росы из глаз, каплями на траву, верую в вас, тем и живу. Ноги босые, гляну окрест, а на небеса звезды росыпью и благодесть. Словно добротной возвышается темный лес. Дедушки мои ясноокие смотрят с небес. Росы из глаз, каплями на траву, верю в вас, тем и живу. Сколько нужно вам мне еще сказать, песен пропеть? Но влечет меня в небо океан жизни и смерть. Бьется серебро со всех сторон и в тишине. Звездам прыгать.
шепчу, не спугнуть бы сон, простите мне. Росыпи из глаз, каплями на траву. Зарядница с небес прилетела, жар, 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 птица, жар, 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 жар
сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.